Да, прикольная игра. Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы поиграем в игру «Метель. Глава Юджин». Мы в нее давно не играли, вы выбрали в телеграм-канале, соответственно, я для вас снимаю. Погнали! Глава Юджин — это у нас третья глава. Так что мы будем ее проходить. О, отмычка. Эй, чего не берешься? О, ура. Открываем. И бежим вот в эту, так сказать, тумбочку. Ой, ё-моё. Так, у нас... Так, мы нашли эти ключики. Так, а здесь у нас что? О, ключик. Ладно, ждем. Пока он к нам придет. Ждем. Вот именно заткнись. Хаба, тихо, слита. Ладно, не будем обзывать собачку. Куда он поперся вообще? Куда ты поперся? Ладно, допустим. Да, вроде бы все тут норм. Я что тебе говорю? Я что тебе говорю? Вот вообще уже. Выходим. Забираем следует все. О, ржавый нож. Идем. Я. И открываем. Это у нас ключ-ручка. Прикольно. Тут. О, все, иди сюда. Конечно же, он идет сюда. Когда шум в комнате той, он идет сюда. Когда шум, допустим, у меня в клетке, он идет в комнату. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Тебе не надоело повторять фразу 1000 раз одну и ту же? Видимо, надоело, раз он уже какие-то металлические зубочистки себе в глаза колет. И в рот. Ну, выходи. Ушел. Вот так вот. Все. Все можно спокойно зайти. О, забираем стул. И идем вот сюда ставить. Так. Лампочку откручиваем. Да ё-моё. Так, идем сюда. Так. Угу. И вкручиваем лампочку. Где тут? Пум. А теперь включаем свет. И идем вот в эту вот, так скажем, тумбочку. Так, вот, гаечный ключ. Вылазим. Так, и бежим сюда. Откручиваем. Опа-на, ключик. Ладно, раз нам, наверное, сюда больше не понадобится идти, давайте, так сказать, закроем наши улики. А теперь пошлите вот сюда. Открываем. Идем по прямой и открываем. А теперь бежим смотреть код. Так. Ага, 0,45. Открываем. Ё-моё. Так, давай. 0,45. Это у нас смазка. Так, для начала мы выключим свет. А теперь вот здесь смажем. Берем кусачки. Поднимаем. Ну ё-моё. Все. Так, и сразу возьмем метлу. Быстрее берем метлу и убираем. И забираем вот это. Так, бежим. Ставим метлу. Так, вот так. Забираем это. И погнали в клетку. Так, закрываем. Пум. Все, ждем, когда придет маньяк. Да собака, хватит уже гавкать. Задолбала. Ну, маньяк, быстрее иди. Да что ты уже здесь увидел, я не понимаю. Только не заметь то, что мы топор забрали. Конечно же, все на месте.
Уже-то не знаю, уже, наверное, 100 раз повторил это тебе, то что у нас все нормально, нет никаких заделок. Так, а нет, нам не туда надо. Нам надо теперь сюда. Ну, открывайся, дверька. Теперь пум. Ой. Так, лезем. Берем топор. Так, где наша всеми любимая вазочка? Ну, вот она, разбиваем. Магнит. Берем и погнали. Ой, ё-моё. Так, все, бежим. Что ты гавкаешь на меня? Я тебе не гавкалка. Я тебе не дурочка какая-то. Ты меня не сможешь укусить за ногу. Так, все, ждем опять маньяка. Маньяк, ты где? Маньяк, ты где? А вот ты. О, Господи, когда же ты уже вернешься назад? Уходи быстрее. Уходи ты быстрее. Господи. Ладно. Выходим. Магнит, он нам, наверное, здесь, что ли, нужен? Нам, наверное, еще нужны предметы. Ой, Господи. Так. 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 Что тут можно сломать? Вот это не ломается. Бежим. Я не ожидал то, что мы дверь сломаем. Господи, мы так дверьку нафиг сломали. Все, сидим. Что там, как там наша дверька поживает? Все, ждем, пока опять он придет к нам. Ну, иди быстрее к нам. Иди быстрее. Иди быстрее. Иди быстрее нафиг отсюда. Ты тянешься как муха. Вон он. Ну, что тут? Боже мой, какой же ты скучный, даже не заметил дверь. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, выходи быстрее, ты отсюда уходи. Ну, быстрее уходи оттуда, нафиг. Все, и там. Так, пум. Отключаем свет. Вот наш код 045. Опа-на, ручка ящика. Она нам, получается, надо здесь? О, открылась. О, штопор. Теперь вернем на свои места все. Открываем. А что это за дырочка такая? Ой, что это за какаха? Выливается. Металлическая рукоятка. Ага. Выключаем. Точно, она нам 100% нужна вот здесь вот. Так, давай, иди сюда. Пум. Назад. И опять назад. Что это такое? Ключик. Так, ключик. От чего же этот ключик нам у нас может быть? Может, он от того заборчика? Блин, ну чего же он может быть? Может, там что-то? Так. Давайте посмотрим, что у нас здесь может быть. Мне кажется, это что будет какой-то ящичек такой. 100%. Но это все открытое. О! Так, открывайся. О, веревка. И нафига же нам нужна веревка? Пипец. Давайте спустимся. Ой. Так, давайте думать, зачем нам эта веревка нафиг нужна. Ё-моё. Давайте выйдем отсюда. В клетку залезем, вот здесь посидим. И будем думать. Но если размышлять логически,
то веревка нам давно точно не вон там вот. Мне кажется, что и не там. Но на улице тоже, как по мне, не может быть. Не знаю тогда. Блин, зачем нам эта веревка? Зачем нам вообще вот... Собаку закрыть? Подожди. Подождите, когда он приходит, он открывает дверь и не заходит. Мы можем его сюда как-то заманить и закрыть веревкой и сбежать. А как мы его заманить, если мы уже никак... Точно. Давайте здесь прячемся. Конечно, отлично. Сейчас сидим здесь. Да хара гавкать уже. Давай, этот самый, как тебе там, маньяк, короче. Ну так и знал. Давай сюда, беги наверх. Да, прикольная игра. Все. Вали, собака тупая. Быстрее. Отстань. Бежим. Ура, мы сбежали. Мы прошли 3-ю главу метели. Это просто обалденно, потому что нам осталась только одна глава, Адель. Блин, ребята, ну это просто обалденно, то, что мы прошли 3-ю главу Юджина. Ладно, если вам понравился видосик, ставьте лайк. Нравится мой аккаунт, подписывайтесь. Ждите мой следующий видосик, он выйдет на следующей неделе. Не обещаю, но я собираюсь на следующей неделе для вас выпустить видосик, может даже 2. Всем пока!